Я сражалась за это ради своих детей. Посмотрите на меня, палестинцы и арабские страны. Посмотрите, у меня нет ни муки, ни масла, ни сахара, ни еды. Я собираю заплесневелый хлеб и кормлю им своих детей. Я хочу достать мешок муки для своих детей. Я жалуюсь Богу на арабских стран. Я хочу есть. Я голодна. Мы голодный народ, и никому до нас нет дела. Мы приходим уже 2 дня подряд и ничего не получаем. Стрельба, танки стреляют. Способ распределения помощи неправильный. Мы устали, и мы голодны. Один или 2 человека были убиты, одного увезли на тележке. То, что происходит, это великий грех. Сейчас царит хаос, а есть люди, которые специально сеют хаос, чтобы убивать. Это недопустимо. Это недопустимо. Это ловушка, потому что это план по вытеснению, а не по раздаче еды и воды. Если бы они хотели все организовать, они бы это сделали. Они устроили хаос. Они оставили все в хаосе. Они убивают нашу молодежь изнутри.